Солярку взял? О, солярку забыл. Печку доставай. Печку достал. Солярка-то там была бы. А? Солярку забыл. Придется щепок теперь. Лучинок сейчас настрогаем. Всем привет! Приехали мы с Серегой опять поконтачить налима на старенькое место, где тут уже сидели пару дней назад. В общем, тут уже дровиков я подколол. Сейчас вот поставим палатку, печку и будем начинать рыбачить. Сегодня мы пораньше выехали, чем в прошлый раз. Солнышко еще светит. Я тебе оторву голову и скажу, что так и было. Это? Пробей мне ее там. А? Не пробей, говорю. А я не, я тогда Витька-то здесь. Так, солнышко уже почти село. Сейчас будем начинать. Все у нас готово. Серега тут уже наживляется. Да, Серега? Ага. В общем, взял я вот такие две джиголовки. Себе и Сереге, и мигалки вот такие. Сереге вот так она будет мигать разноцветным, а у меня просто белым. Посмотрим, у кого что клюнет сегодня. Ну и наживкой ёрш, хвостик Серега взял. Все, ты оттаял его? Оставил маленько. Ну все. Сейчас я тоже наживлюсь и попрем. Так, ну у меня вот тоже джига такая же. Мигалка маленечко другая. Просто вот мигает белым светом. Ну, я голову ерша возьму. Серега хвост. Вчера тоже на хвост рыбачил. Голову. О. Серега, ты отпустил воду, мигает? А я еще Витька не смотрел. Ну все, Все. зарядились, погнали. Ну нет, дашь сигарету? Не брал? Брал. И дразнит. Я просто чай попил. Сережки, поклевка, аккуратно, аккуратно, в воде сильно не тяни. Вот, Сережка, молодец. Он говорит, ты мне и эту съел уже. Кого? Ерша. Витенька, он ерша съел еще. Совсем что ли? Кушали. Колбасу-то он уже съел. Так. Отрезай новую колбасу. Колбасу. Что, нормально клюнул? Нормально. Что Ого, отошла. Ты на 2 раза насаживай хвостик, чтобы он не слетал. Ага.
На 3 раза, да? На 2? На 2, на 2. Ну вот, Серега, Да. вперед меня сегодня рыбину поймал. Печка, что у нас? Мать, мать. Вон, что я вытащил это, да? Подкидывается. Иди сюда, пододвинь. Это нормально? Потухло, блядь. О, камень во рту. Что он там хватает вместе с камнями. Серега, я не отстаю. Я стою. Ох, ушел. Маленько заглотить ему дай. Караулю, Серега, караулю. Маленько подожди. Ну, ам, хорошо сделал. Думал, что что-то так тяжелое. Че, большой был? Ну, средний такой же. Играет он просто с нами, играет. Ну, он какой-то маленький, наверное, опять. Ну, может быть. Эх, убежал. Жал, надо было еще маленькое подряд. О, Все. Играет с тобой. Сидит, что ли, уже? маленький. Маленький, наверное. Точно маленький. Какой. Точно маленький. Пусти его, бедолагу. Пусть еще поживет маленько. Крючок не сломай, аккуратно, они там такие. Он за верхнюю губу попался у тебя. Маленький. Маленький. Чего, это поддевать. Куда он денется? Маленький такой, играет он тут. Подошел, клюет сюда. Дергает. Что говорит? Ага. Давай, залазь. О, хорошенький. Ну-ка, бахни его. Дай-ка я. А то ты сейчас бахнешь мне. Держи удочку свою, а то убежит. Ё-моё, куда-то мимо бью. О, нормальный вот этот. Да, Сережка? Поддевает. Ёшка там. А? Ёшка есть. О, он уже уловился когда-то. У него вон, смотри. Видишь? Ага. Я вот тут поймал, а тут вон какой-то тоже. Ловили его, наверное. Опытный, старый. Не знаю, что он там опытный или какой. На крючке уже сидел у кого-то, но убежал. Че, Серега? 2-2? Ну. Правда, маленький нахуй был. Да, Ну ладно, налим же, что? это не читается. Не считается? Не читается. В прошлый раз у тебя и таких не было. Ну, а что? Потихоньку, большой. Какого большого? Вот это большой, блин. Пускай его. Ты одних мелочных ловишь что-то. Да, Сережка. я что сделал? А ты тянул, как будто там аллигатор был. Я думаю, большой был.
Возьми его за нижнюю губу. Слышишь? А? Ты смотри, крючок где? Ну. Нет, рот открой. Вот так. Ты одного и того же наловишь? А? Одного и того же наловишь? Что, пускай? Ну, конечно. Это такой же, как тот был. Серега, у тебя сегодня спортивная рыбалка. Ну, а что? Это только начало. Подошел, что ли, тоже ко мне. О, смотри, дербанит. Играть, да? Брать не берет. М? Стукает. Ну, он губами так дергает, как хвостик. О. Ну, опять тащишь какой-то там аллигатор. Аккуратно, аккуратно. Убежал. Убежал. Ты его потихоньку... Че, воткнул? Ну, да. Это палочку какую-то. Ну вот, крючок толкай вместе с рукой туда. Да не утонет он так. Ну-ка. Куда так тянешь-то? Потихонечку Я не надо. тяну его. Вот, бери крючок, руку заголяй подальше. Какой крючок? Ну вот этот крючок. И там чик-чик побороздил. Примерно смотри, где это мигает. Ты... Сейчас. Все, упало. Упала. Пала. Потихоньку надо, когда к этому подтягиваешь. Я, ну, убежала. Рыбка. Рыбка это у тебя, конечно, убежала. Ты ее в лед воткнул так. Такую беду тянешь. Ну, здорово был. Ну, средний был. Ничего. Здорово, блядь. Это ешь, ну, 5 штук можно вытащить. А, вот наверху только убежал. Так ты его воткнул, потому что в лед там головой. Да, да. Че, опять? Опять что-то на. Клюет? А, нет, это земля. Бля. Аллигатор тоже, Серега. Такой же. Да, одного и того же, по-моему, ловим. Да стоит ты. Одного и того же аллигатора ловим. Это там глаз. Или Ну, так? тут нормально. Глаз. Ну, тут видно, тут я, значит, поймал. Да он весь рот истыканный, капец. Вот тут все истыкано. Это он и есть, на. Сколько раз его уже отпустили? Нет, это другой. Да? А нет, хотя вот тоже тут что-то у него с глазом. Ну, тут у меня аквариум такой небольшой. Не может дырку найти. Если кто-то случайно употребит термин, то его обязательно поправят фразой. Не дырка, а отверстие. Одного и того же, да? Ну, наверное. Если вот ловил уже сколько он уже. Ну там он, ну что-то весь рот у него истыканный. Ну, хоть пишешь, ловим, отпускаем. Ну. Хоть клюет один и тот же. Не скучно сидеть. Нет. Неплохой налимчик.
Опа. Пятнистый. Тиши. Давай, крутанись-ка. Пятнистый уж какой. Все что-то здесь. Сегодня покрупнее Серега зато. Да. Аккуратно, башкой его не воткни опять. Ну, покрупнее, Серега. Бери этого. Такой же, как тот вот я поймал. Аккуратно. Да, такой же, даже маленько побольше. Ну вот, друзья, сегодня у нас пятачок. На лимчиков попало. Сережка сегодня тоже поймал. Отпустили несколько штук. Да, Серега, сколько ты, наверное, штуки 3 отпустил? 2? Да. Я, наверное, одного, по-моему, я отпустил. В общем, нормально сегодня посидели, порыбачили. Сережка доволен. Да, Сережка, доволен? Точно. Точно доволен. Ну а мы будем домой собираться. Время уже 9 час. В общем, нарыбачились. Поедем домой. А на сегодня мы с вами прощаемся. До новых встреч. Всем пока, друзья. Надеюсь, было интересно посмотреть такую рыбалочку. На конус, на удочку. И вот таких вот зверьков поймали.